Хочешь выиграть сюрприз-бокс совершенно бесплатно? Тогда заходи в группу ВКонтакте по ссылке внизу в описании, там разыгрывается 100 таких же коробок. Сюрприз-бокс — это решение всех твоих проблем с выбором подарка на абсолютно любой праздник. Просто выбери подходящую для тебя сумму, укажи свой адрес, и тебе придет сюрприз, в котором окажется подарок на сумму, которую ты заплатил, или даже больше. Итак, чтобы выиграть сюрприз-бокс совершенно бесплатно, переходи в группу ВКонтакте, где ты узнаешь все подробные правила об участии. Но даже если вдруг тебе не повезет, в честь 8 марта действует скидка по промокоду в описании размером 10%. Так что всем удачи, ребят. Ну а я буду начинать давно не выходившую рубрику. Ну а сегодня я буду готовить яблочный скрип. Ничего не поняли? Сейчас все поймете. Сегодня нам понадобится мука, сахар, так, вот он там внутри, сливочное масло, нарезанные яблоки, 2 яичка, вот такой вот веничек, столовая ложка и нож. Ребят, я не сказал еще вот про такую тарелку, которая нам тоже нужна. Что мы делаем? Берем 2 яйца и аккуратненько вот так, хоп, туда. Раз, 2. Дальше берем столовую ложку. Сегодня как-то все быстро пошло. Не знаю, мне прям нравится. Потому что, ребят, я знаю, что это очень вкусно. И примерно 5-6 ложек без горки большой. Туда пересыпаем. Теперь ложку можно откладывать в сторону. Получилось у нас 5. Берем венчик и взбалтываем все, что у нас вот здесь содержится, находится, хранится. Примерно вот так нужно было все это взболтать. Теперь берем опять ложку, берем муку. Буквально 3 столовые ложки нам понадобится для яблочного скрипа. Все, вот примерно столько муки нужно. Теперь прям берем ложкой так аккуратненько и делаем все это однородной массой. Получилось такое жидкое тесто, да, это именно оно. И теперь переходим к следующему пункту. Сковородка дальше нам нужна, и нужно еще масло. Теперь наши яблочки, они уже немного стали такими потемневшими. Это, кстати, не круто, поэтому надо это все делать быстро, как я. Ну, примерно, плюс-минус. Далее нам понадобится вот такой вот ножичек, не обязательно такой, про который я говорил в начале, и сливочное масло. Сейчас будем делать очень хитроумный план и действия. Далее, ребят, берем тесто, все, которое мы здесь размешали, проверяем, жидкое оно или нет, и ложечкой аккуратненько сверху поливаем все наши яблоки. Стараемся распределить все тесто, которое у нас есть, равномерно, чтобы везде его хватало. Еще один секрет. Здесь за счет того, что очень мало теста по сравнению с шарлоткой, яблочный скрип получается насыщенным, вкусным и пышным. И накладывать его нужно будет не разрезая так ножом и как торт вот так кусками, а просто ложкой. Но это тоже очень круто, поэтому, ребят, будем сейчас его далее готовить. Просто-напросто ставим ее на плиту, включаем газ, вот такой маленький огонь, примерно вот такой вот. И закрываем сверху аккуратненько крышечкой. И ждем, ну, буквально минут 5-7 максимум. Готово. Открываем. Как я и говорил, ее не режут как торт, как шарлотку, а накладывают столько, сколько нужно ложкой. Ну, например, мне хочется вот такой вот кусочек взять. Для тех, кто хочет, можно взять сахарную пудру. Но у меня всегда вот в такой коробочке. Буквально, ну, не знаю, пол чайной ложечки так аккуратненько сверху. Немножечко, но будет вкуснее. Если нет сахарной пудры, ничего страшного, все равно будет вкусно. Хоть с ней, хоть без. Готовим с ним всегда, ребят. Все, что я только приготовлю, ну такое горячее, ну практически всегда. И вкусное, что прям не знаю, что делать. Ага. Всем советую когда-нибудь в своей жизни это приготовить и попробовать. Вот и подходит к концу долгожданный, надеюсь, для вас выпуск передачи под названием «Готовим с ним». Не забывайте ставить лайки. Ну и на этом все. Меня зовут Никита. Всем пока. Очень-очень скоро